Приветствую вас, мои дорогие! Сейчас хочу предложить вам гадание. Старинное цыганское гадание. Стучит, гремит, дверь откроет. Давайте посмотрим, что же вам стучит, что же вам гремит, что дверь откроет, а что все перекроет. Думайте о себе, пожалуйста. И мы начинаем. Стучит. Месседж. Вы получите сообщение, вы получите письмо, важную информацию какую-то, ценные документы, что-то, что для вас действительно важно. Вы будете удивлены, может быть, взволнованы. Причину мы сейчас будем рассматривать дальше. Да, стучит, гремит. Угу. Мужчина какой-то к вам заходит. Вы знаете, возможно, вот это документ, это письмо, либо сообщение связано, конечно, с этим мужчиной. Этот мужчина старшего возраста у нас идет. Не обязательно очень взрослый, но не юнец, вот так скажу. Так, стучит, гремит, дверь откроет. Ну, хочу сказать, что либо это новый мужчина, потому что ребенок у нас показывает всегда что-то новое, либо могут быть новости, также связаны еще что-то, например, с детками. То есть что-то узнаете, да, звонки идут вам, письма, связаны с мужчиной и взрослым, и с ребенком. Либо вот это ваши какие-то, может быть, переписка с кем-то начнется, допустим, или продолжается уже сейчас есть, да, с каким-то мужчиной, но он новый человек в вашей жизни. Итак, стучит, гремит, дверь откроет, все перекроет. Ой, какой-то взрыв, какая-то новость, какая-то неожиданность. Что-то такое происходит, что, как вам сказать, резкие какие-то события, да, когда вы отложите все свои дела, какие-то планы и будете по-новому действовать. Потому что событие какое-то не терпит отлагательства, не терпит, чтобы вы как-то затягивали свое решение. Надо куда-то бежать, что-то делать, предпринимать какие-то шаги. Так, сейчас. Ну, денежка идет. Скоро получите денежку какую-то. Что-то придет вам, какая-то выплата, кто-то долг отдаст, не знаю, соцвыплата, да, зарплата и так далее. Но по этим картам, по этой карте, это еще может быть вы кому-то будете отдавать. Опять же, да, может, должны кому-то. Может быть, какие-то товарно-денежные отношения у вас есть. Может, вы, скажем так, начальник, да, на производстве, у вас собственное дело, собственный бизнес, и вы будете платить зарплату. Так, через час. Вы знаете, какое-то будет ограничение. То есть куда-то собираетесь как будто идти, а тут, упс, не можете найти ключ, чтобы закрыть квартиру, да? Приходится отложить эту дорогу, этот ваш визит. То есть будете что-то в ограничениях каких-то, это временно, конечно, но вот что-то куда-то соберетесь или приходите, там закрыто, да, дело не получилось сделать, просто потому что там закрыто. Вечерком. Так. Время настанет для размышлений. Может быть, будете продумывать план, потому что здесь какие-то скорые события, надо будет действовать. План на завтрашний день. Либо продумывать, как этот день прошел, правильно ли вы сделали какие-то шаги и поступки. Кстати, хочу сказать, по вот этим двум картам здесь еще может быть такая ситуация, что, к примеру, не было, долго не могли получить какую-то выплату, да, вот что-то было закрыто, допустим, а тут раз и денежка пришла, либо долго ожидали, допустим, да, вот так тоже. Так, размышления идут. И ночкой, что у вас тут идет ночкой? Ваш дом. Дома будете ночкой. Ночевать будете сегодня у себя дома. Дом ваше место вашей мечты, вашего уюта, да, вашей радости, ваша крепость, место, где любят вас, где любите вы. Смотрите, как он здесь красивый. Я хочу сказать, если у кого-то сейчас дома, например, нет, и вы ночуете, ну, я не знаю, в гостях, да, в поиске, кто-то вот в поиске сейчас себе жилье вы ищете, то, конечно, эта финальная карта говорит о том, что вы найдете скоро этот дом. Либо
планируете, допустим, купить, да, вам скоро подойдет прекрасный вариант, который вы выберете. Либо, может быть, у вас будет здесь человек заходит в вашу жизнь, да, с которым вы будете жить одним домом, потому что финальная карта очень важная. А вот она у нас такая шикарная семейная финальная карта вашего дома, места, где вам хорошо, уютно и счастливо. Всем любви, всем добра.